Забыло на оборудование компании Landi Renzo установлено на автомобиль Highlander 300. Сейчас покажем под пространство. Здесь мы видим редуктор Landi Renzo под кодовым названием Кирпич. Далее медовские форсунки. Медовская форсунка считается лучшей после форсунок Кейхен. Блок управления Ландерензе Амигас установлен. Здесь мы видим датчик уровня и кнопку переключения. Это все работает в автоматическом режиме. Это я продемонстрирую. Садитесь в автомобиль свой, запускаете его и автомобиль переходит на газ. Далее, в данном автомобиле заправочное устройство установлено непосредственно в лечебный бензобака. Ну и баллон на этот автомобиль установится 62 литра, но он стоит под автомобилем, поэтому непосредственно в автомобиле находится запасное колесо в чехле. Выглядит готовый продукт э, после установки ГБО от компании Випсерс-Гаспаль. Следующим этапом мы прокатимся на данном автомобиле и посмотрим его динамические характеристики на газе и на бензине. Итак, автомобиль Highlander 3.5, разгон на газу. Сейчас для тестового режима, чтобы показать динамические характеристики автомобиля на газу, отсечка перехода на бензин убрана, то есть он едет до конца на газу. Вот, режим газа. И мы потихоньку пропустим поток, поедем. Так, ХМД 3.5, газ Поехали Напоминаю, что как бы это тестовый вариант, чтобы продемонстрировать работу форсунок МЕД и динамические характеристики автомобиля на газе. То есть стандартная отсечка ставится на 4000 оборотов. Теперь мы едем в режиме бензин, то есть мы переводим автомобиль на бензин и едем в бензин. Это был разгон на бензине. Сейчас контрольно пройдем назад и еще раз на газу. Мы включаем газ, Вид видно, да, вот, и поедем газ разок еще, вот это движение сегодня. Мы увидели динамику на газе, на бензине она ничем не отличается. Всем спасибо!